Всем привет! Вы на канале Марфа Таро, и зовут меня Марфа. Так, первое, что я хотела бы сделать, это сказать слова благодарности всем тем, кто так или иначе помолился об упокоении моей мамочки Нины. Большое вам человеческое спасибо. Это дорогого стоит, поверьте мне. Так, второе, что хотела сказать, что я хочу поблагодарить тех людей, кто непосредственно, по волеизъявлению, по своему желанию, по зову сердца, благодарит меня финансово. Это Юлия, Татьяна, Акбарс, Ольга, Ромина, Зинаида и Елена. Огромное вам, девочки, человеческое спасибо. Теа вен бахталы зуралы состывасты, теа жудил тумеодел. Наис. Большое вам спасибо. И те подписчики, не подписчики, просто кто смотрит и попал на мой канал с претензией ко мне, что я занимаюсь болтологией и слишком долго и часто благодарю этих людей, кто непосредственно оказывает помощь для меня. Я вам скажу, ребята, я это делала, я это делаю и буду делать. Я прекрасно знаю, что такое энергообмен, и я очень ценю тех людей, которые так или иначе вносят свою лепту в мою жизнь. Это очень приятно, и я не повторюсь своих сказанных слов ранее, что это дорогого стоит. Всех вам благ, ребят, кто оказывает мне вот такую поддержку. Это очень приятно, поверьте мне. Большое вам человеческое спасибо. Пусть хранит вас, вашу семью, ваших детей Всевышний Господь Бог. Так, сегодня расклад. Еще хотела сказать по поводу записи, как ко мне записаться. Мальчики, девочки, пока не располагаю временем, и может быть даже и в марте, пока не будет времени, как у меня появится более-менее освободиться прогал, я обязательно закреплю контакты, и мы с вами увидимся. Так, сегодня расклад хочу назвать «Стучит, гремит, на пороге стоит, дверь откроет, сердце успокоит». Начинаем. Стучит. Что к нему стучит? Шут. Оракул показывает нам шута. О чем это говорит? Первое. Стучит к нему персонаж, достаточно легкомысленный, достаточно непосредственный, достаточно несерьезный. И такой человек, который может с ним заигрывать в игры и впутывать его в какие-то сети и дебри, вести его по неправильному пути. Этот человек, скорее всего, младше, чем он сам. Этот человек достаточно азартный. Этот человек летит по жизни, как шарик воздушный. Нигде он не может не усидеть, не успокоиться. В его душе вечный праздник, вечный азарт, вечная игра. Вот такой персонаж стучит ему в дверь. Кто это? Давайте посмотрим, с чем этот персонаж к нему идет. Это змей. Это тот человек, вот, кстати, как арканы хорошо показывают, не перестаю удивляться своей любимой колоде, как они показывают хорошо. Этот человек, который стучит к нему в дверь, это скрытый его враг. Понимаете? То, что ваш персонаж ему изначально как бы доверяет и заигрывает с ним, старается подстраиваться под эту дудку шута, впоследствии при стуке в дверь и в его жизни этого шута, он очень сильно разочаруется и получит массу и много неприятностей. Это скрытый враг, который двуличный, который очень жестокий и который на него имеет какие-то виды. И он идет к нему с огромной местью. Это может быть, кстати, какой-то соперник, даже так. Допустим, он с кем-то был в отношениях, и у этой дамочки появился персонаж, который ему так или иначе хочет отомстить.
либо это по работе какой-либо сотрудник, либо, в принципе, это близкий друг, но под маской, как бы, есть выражение «волк в овечьей шкуре». Вот именно это такой персонаж. Под маской наивного ребенка, шута и клоуна, а окажется там крокодил с большой челюстью и крупными зубами. Так, давайте все-таки поглубже рассмотрим, что это за змей и что от него ему ожидать. Так, это у нас бедность. О чем это нам говорит? Этот персонаж, скорее всего, связан с работой. И этот персонаж готов его сделать нищим и забрать у него последнее, что только есть. Что это может быть? Допустим, Крестовый у нас вложился в какую-то аферу и авантюру. Да, последние там деньги отдал, его кинут. Допустим, в ремонт машину отдал, ее не сделают. Допустим, там путевку какую-то купил или что-то забронировал, вложил деньги, его обманут. Допустим, должен был деньги забрать у какого-то своего коллеги по работе. Опять-таки говорю, это с работой, это не с отношениями, как я изначально сказала. Я просто рассказываю все варианты, какие могут нести эти арканы. Его подставят. В общем, стучит к нему неприятные события, связанные с денежным потоком, которые будут зависеть от того персонажа, которого он впустит в дверь. Этот человек будет под маской клоуна, но внутри он будет очень опасным зверьком, который его так или иначе покусает и сделает нищим. Стучит, гремит. Что к Крестовому гремит? Прекрасный аркан. Лиса. Хитрость, обманы, манипуляции, нечестная игра, интриги. Как принято, это женщина. Как принято, лисица – это женский род. В принципе, если она выходит, так или иначе, эта персона в его жизни каким-то образом, но фигурирует. Гремит. Гремит – это женщина, хитрая, коварная, злопамятная, нечестная, подлая. Ну, такая, знаете, мерзавка, ради своей выгоды пойдет по головам и по трупам, будет обманывать с лихвой, глядя в глаза искренними, нежными, честными глазами. Она будет ту или иную выгоду с этого персонажа короля Крестового иметь. Она его так опутает, так запутывает и словами, и речами, и поступками, и всем, что только можно, что он во что-то влипнет. Рассмотрим глубже. Лисица. Что гремит Крестовому? Ключ, шабаш. Так, и виадук. Смотрите, показываю вам арканы. Так, что это значит? Это значит, что так или иначе Крестовый эту женщину достаточно хорошо знает. Какие-то авантюры, связанные с карьерой. Виадук – это все-таки карьерная лестница, это какие-то ступеньки наверх, связанные именно со своим статусом. Так или иначе, эта персона задействована в его отношениях, связанных с работой. О чем это нам еще говорит ключ? Эта лисица подобрала к Крестовому королю такие ключики, она его знает все негативные стороны и позитивные стороны. Плюс ко всему, еще могу сказать по шабушу, эта лисица так или иначе на него магичит. Кто эта лисица? Скорее всего, это достаточно близкий для него человек. Кто это может быть? Это может быть и любовница, это может быть и коллега по работе, это может быть также и сестра, и мать, если они какие-то выгоды от него имеют. В принципе, это может быть и лучшая подруга, и, в общем, этих вариантов не пересчитать. Но первое, что я назвала, это самый актуальный на данный момент. Лиса подбирает
к нему ключики. И это гремит, эта история для него уже прям вот-вот на пороге. Вот-вот, она прям скоро войдет в его жизнь. И раз выходит у нас аркан лиса, я повторюсь, так или иначе, он с этим персонажем достаточно, но знаком. Знаком. По шабушу еще, кстати, могу сказать, что где-то у них было совместное времяпрепровождение, где они отдыхали не только вдвоем, но кто-то еще был третий. О их отношениях и взаимосвязях знают еще какие-то люди, помимо. И это работа. Здесь работа, ребята, стучит, и здесь, ребята, работа стучит. И я так предполагаю, что этот змей и эта лисица между собой знакомы. Между собой они знакомы. Здесь травля будет идти с двух сторон. Стучит, гремит, на пороге стоит. Препятствия, закрытые дороги. Куда бы ни пошел, куда бы ни поехал, все не срастается и не получается. Не объехать, не пройти, не создать какую-то ситуацию, где можно перелететь на воздушном шарике. Все, стоит скала, она большая, она огромная, и чтобы ее перейти или пройти, у него не будет ни сил, ни времени, ни возможности. Ой, что-то у него, хочу сказать, не особо какие-то ситуации в жизни идут. Скала — это все-таки такие препятствия, их преодолеть это не один день нужен. Здесь нужно посидеть и обкумекать, и обдумать, составить план действий, как с этим бороться. Здесь конкретно идет травля к этому персонажу, конкретно к Крестовому королю. Он в своей жизни приобрел для себя врагов, конкретных врагов. И если они раньше были скрытыми, он их считал хорошими, полезными, нужными, важными, то сейчас они будут открывать конкретно свои лица и снимать свои маски. Здесь неприятности. По скале еще могу сказать, здесь друзья отходят, здесь семья отходит. Я имею в виду, что тот момент, где он будет просить помощи у третьих лиц, Шабуш нам об этом говорит, ему откажут. И у нас какой расклад идет по теме финансов. Девчонки, мальчишки, денег нет. Денег нет. Здесь может, знаете, еще какой вариант, еще вам скажу, какой вариант проигрывается. Он с ними заигрывал, с этой лисицей, змеей, с этими людьми, которые сейчас готовы ему в спину ножи навтыкать. И они воткнут, я вам 100% говорю, здесь у них настрой боевой. Он с ними заигрывал, он их в чем-то обманывал, он с ними играл и лукавил, а сейчас они конкретно ему будут мстить. Здесь четкая и жесткая месть. И ключики они к нему, к его натуре, к его недостаткам, к его каким-то зависимостям, к тем кнопочкам, на которые они могут надавить, они нашли. Они к нему очень близко подобрались. И лестница наверх, Баадук, она нам говорит о том, что это прям очень быстро произойдет. Так, стучит, гремит. На пороге стоит, да, стучит, гремит, на пороге стоит. Что у нас еще? Что? Скала еще что у него? Ой, здесь какие-то подарочки. И смотрите, как, ребятушки, у нас все складывается. Здесь у нас клоун, и здесь у нас клоун. 100% ваш персонаж вот так играючи по жизни и с вами себя вел. Прям просто играючи, по дурачку. Хихи, ха-ха, пятое-десятое, а где нужно быть серьезным и стабильным, и нести ответственность за вас, девочки, мальчики, и за вашу семью. Он просто ускользал, улетал и вам ставил вот такие вот препятствия. Ничего не хочу, ничего не буду, справляйся сама, как ты хочешь и можешь. Дар, подарочки ему в черной коробочке. И что в этой коробочке от такого персонажа? Представьте, так, подарочки брать. Да даже и не захочешь от такого персонажа подарочки брать. Но, тем не менее,
Здесь 100% он заигрывал с людьми, он ходил под масками, он вообще с легкостью втирался в доверие, а потом вытирал ноги и уходил. Беспечно, по дурачку себя вел. Еще могу сказать, что по этой карте, да, по шуту, уже рассматриваем арканы по верхним и нижним, соотносимые к нему, именно к крестовому. Еще что я могу сказать по этой карте. Шут у нас держит перевернутый крестовый дом. Здесь карты, видите, летят. Перевернутый крестовый дом и крестовые надежды. О чем это говорит? Сейчас у него и в доме проблемы огромные, и плюс все его мечты, связанные с его жизнью и реализацией планов своих, так или иначе, они летят в тартарары. Нифига ничего не получается. Еще что могу сказать. Ваш персонаж мог болеть гайморит, фронтит, отит, в общем, с глазами какие-нибудь проблемы, с ушами и с головным мозгом. О чем это говорит? О том, что он носит, скорее всего, шапочки, любит головные уборы, летом это кепки-бейсболки, а зимой и там при первом ветерке это шапки. Здесь может быть хронические заболевания, связанные с головой, глаза, нос, там гайморит, допустим, ему прокалывали 150 раз, фронтит, да, там головной мозг, что-нибудь, тоже какие-то проколы делали или что-то еще. Ну, в общем, он очень-очень бережет свою головушку. Вот видите, сколько там хитрости, что он бережет ее как зеницу ока. Шут гороховый, несерьезный, нестабильный, отчаянный, вечно все теряет и потом заново все начинает, не любит там устаканиваться на одной позиции серьезной и правильный, а вечно его несет, куда несет, непонятно, ночью позвонят, поедет, в общем, на любой звонок сорвется, поедет, оставит всю семью, женщину, всех оставит, умчится, думая, считая, что это ему все во благо. Здесь отчаянный парень, который думает в первую очередь о себе, и шут – это самый легкомысленный аркан. Это самый легкомысленный аркан. Он никому и ни к чему не привязывается. Так, стучит, гремит. Сейчас посмотрю еще. Подарочки, подарочки ему, подарочки, такие подарочки в черной коробочке. Ой-ой-ой-ой-ой. А что там внутри? Сила неведомая. Ну, явно в этой коробочке ничего хорошего для него от этого клоуна нету. И здесь еще раз напоминаю, вам здесь вышло два персонажа, это шуты. И вышло два персонажа врагов, это змей и лисица. Окружил он себя таким обществом, либо у него всегда такое общество, там и друзья такие, и семья такая, и подруги все такие, знаете, с языками коварными, там всех обсуждают, извиняюсь за выражение, обсирают, ну, сплетни я имею в виду, и везде только корысть и выгодка, вот друг друга там наколоть, обмануть, забрать, отжать, ну, в общем, с кого как не со своих. Здесь вот я вижу именно такую историю. Стучит, гремит, на пороге стоит, дверь откроет. Переезд, поездку какую-то готовит, хочет смотаться, как ежик в туман. Хочет куда-то устроить себе переезд, либо поездку организовать, либо вообще переехать в другой город, в другую страну. Дверь откроет ему однозначно какое-то кардинальное событие, меняющее его жизнь и его самому, потому что он рассчитывает что-то здесь поменять. Что именно? Давайте поглубже рассмотрим. Раболепие. В той ситуации, где он достаточно давно завис, кому он подчиняется, кто его унижает, с его характером вот этим скверным по дурачку, ему это все уже надоело делать.
Здесь он однозначно в каких-либо зависимостях. Зависимости могут быть алкогольные, наркотические, финансовые. Там живет, может, у кого-то тоже зависим. Ну, прекрасно знаете, не мне вам рассказывать, что такое зависимость. От этого он хочет отвязаться, что-то поменять и улететь, упорхнуть в другое место, и поменять какой-то событийный ряд. Но, девочки, мальчики, от себя не убежишь. Если ты в душе дерьмецо, извиняюсь за выражение опять-таки, то ты с этим и будешь ходить по жизни. Ты сначала себя внутри поменяй, и жизнь у тебя наладится. А так, хоть ты всю страну исколеси, хоть ты поменяй там, я не знаю, в Зимбабве улетай, или еще там, я не знаю, на север куда-то, где Арктика сплошная, лед и холод. Ничего не поменяется, пока ты внутри не поменяешься. А он здесь настроен на то, что я вот слиняю, где-то прикроюсь, и что-то поменяется в моей жизни. Походу он так у вас все время живет налегке. Посидит где-то в одном месте. Блин, все, меня весь город знает, поеду в другое место. В другом место переедет, там что-нибудь набедокурит, о себе славу оставит. Ой, блин, все, собираем манатки, в другое место уезжаю. И вот так вот. Сколько ему тут лет? Не знаю, по руке вы все прекрасно знаете, что я об этой руке говорю. Это взрослый человек, но с наивной детской душой. Но ребенок, по крайней мере, честный и открытый, да, ребенок любой, абсолютно любой, а этот коварный и злой. Вот и вся разница. Что еще на пороге стоит? Деньги, рыба и мыши. Вот это поворот, вот это да, вот это да. Короче, я хочу сказать, что он здесь кого-то обманет, надурит, с деньгами скрысит. А вот теперь давайте, знаете, что я вам скажу? Вот те люди, лисица и змей, которые изначально у нас шли по оракулу, которые были так или иначе связаны с работой и с деньгами, Сейчас прекрасно нам карты об этом говорят. Карты вообще показывают сегодня, прям песня льется о том, что он хочет деньги забрать, обмануть кого-то жестко, забрать чужое, не свое, отказаться от этих зависимостей, что связано, кому-то еще принадлежит помимо его, либо кому-то он должен отдать эти деньги, он их скрысит и свалит в другое место. Хотите верьте, хотите нет, здесь так. Вот это да. Он что думает, что он убежит от Господа Бога, который не видит вот эту ситуацию? Ну пусть он там еще год промыкается, ну пусть 2, но здесь же такая будет кара. Хоть сколько ты бегай, хоть сколько скрывайся, но один фиг ты получишь сполна. Сполна. Никто не скрылся еще в этой жизни от Божьей кары. Никто, ни один. И не получится это сделать никому. Не убежишь ты от этого, не ускользнешь. Здесь 100% он кого-то хочет кинуть на деньги большие, между прочим, где он зависим от этой ситуации, связанной с деньгами. Здесь коллеги, есть 100%, 1000000%, здесь 2 крысы. Кто-то зависим также от этих денег и ждет эти деньги. Он просто их все забирает и как ежик в туман сматывается в совершенно другое направление. Здесь однозначно переезд. Стучит, гремит на пороге, стоит, дверь откроет, смотрим. Треугольник. И смотрите, треугольник какой. Найдет женщину, дверь откроет, либо она уже есть в его жизни, эта женщина. Но смотрите, здесь женщина и 2 мужчин. Дверь откроет женщина, извиняюсь за выражение, легкая напередок. Низкого социального уровня. Дверь ему откроет, помощь окажет. А кто эту помощь окажет? Туда, куда он едет. То и он уже точно будет знать, что его там будут ждать. И у этой женщины есть либо муж, либо гражданский муж, либо там
любовник какой-никакой, богатый, там, нищий, я не знаю. Но то, что у нее кто-то есть, и он знает, что она его примет, это прям 100%. К бабушке не ходи. Дверь откроет именно эта женщина. Туда, куда он собирается переехать, кому он собирается переехать, что она ему там даст. Я не знаю, квартиру снимет, может, деньги какие-то даст. И здесь видно по этой женщине, что она богатенькая, ухоженная, красивая, но она, извиняюсь за выражение, всю жизнь ходит по треугольникам, обожает чужих мужей и чужих мужчин. Чужих. Ей вообще все очень по нраву чужое. Вот такая женщина, подружка у него. Я угораю. Дверь откроет. Что за женщина? Смотрим. А, так они давным-давно друг друга знают. Женщина с прошлого. Женщина с прошлого, с которой были когда-то отношения. К ней хочет сделать возврат. Это не вы. Это не вы. Короче, я могу вам, знаете, еще что сказать, что этот мужик, ваш крестовый король, он даже с замужними имеет отношения, с женщинами, которые замужем, он даже с ними будет иметь отношения, несмотря на то, что девчонка имеет статус. Я, конечно, понимаю, и вы сейчас скажете, ну такая девчонка. Ребят, здесь и такой мужик, это помощник, где есть выгода и крысячество, с кого что взять, вот там он и будет. Еще что дверь откроет. Ты зачем сюда собрался ехать? Дверь откроет. Цветы, отвержение и предки. И что, давайте смотрите, что здесь, о чем это говорит. Цветы, отвержение и предки. О чем это нам говорит? О том, что здесь у них уже не первый раз эти встречи, романтические, я хочу сказать, встречи. Кафе, посиделки, ресторанчики, гуляние под луной и все остальное. Здесь они видели, встречались, общались, и не один раз, и не два раза. Смотрите дальше. Здесь она его уже отвергала. Отвергала она порядка его 3 раз. То есть они встречались, расходились, встречались, расходились. Спустя какой-то промежуток времени опять встречались, расходились. Здесь будет так. Он опять собрался к этой женщине, с которой он ранее был знаком, с которой он раньше общался, с которой раньше он имел отношения. И по предкам я что могу сказать? Здесь конкретно он едет к женщине, которая имеет семью. Здесь женщина, которая замужняя. Вот это поворот, вот это поворот, вот это крестовый. Здесь кинул, да? Здесь кинул. Крыса. Он крыса, он просто крыса. Он, кстати, знаете, может даже по знаку гороскопа быть крыса. Здесь он кинул, и здесь как ни крути, по завершению цикла, но ты будь мужчиной, раз ты ушел, ну уходи восвоясь, ты зачем возвращаешься? А возвращаются именно только те, кто так или иначе видел выгоду. Если мужчина уходит на ночь, да, вы в отношениях живете, он ушел куда-то с ночевкой, бухать с друзьями или там изменять или еще что-то, все, это не мужчина, это просто подонок. Мужчина, который бросает свою семью, уходя на ночь куда-то, это уже человек осознанно понимает, насколько он подло поступает, он предатель, и тем не менее, он осознанно, уже заведомо знает, что он так или иначе предает. Сердце успокоит. Что ему сердце успокоит? Бумеранги, возвраты. Вот ему сердце успокоит, что. А я говорила, здесь сколько не прячься. Здесь сколько не прячься, куда ты не убегай, хоть на Северный полюс, к мишуткам белым. Ты один фиг попадешь в эту кабалу. Каждый твой поступок, каждое твое слово так или иначе вернется к тебе, в твою душу, в твое сердце. Это вернется к тебе.
сердце успокоит. Вот и успокоит его последствия за содеянное. С чем связан бумеранг? Смотрим. Святая вода. Ступени. Воительница. Смотрим, девочки. Знаете, за кого ему летит бумеранг? За вас. Первый женский аркан выпал. Мое признание вам, девочки, насколько вы четкая. Вы не будете здесь тютю, люлю и 5-10. Вы уже свое хапнули с ним. Вот так, по горлышку. Не видя причем ничего от него. Ничего. Абсолютно ничего. Нолик. Шут гороховый. Который раз повторяюсь, но здесь так. Ничего другого сказать не могу. О чем нам карты говорят? Святая вода, ступени и воительница, да? А мы вопрос задавали, от кого, за что летит? За женщину, которую он в прошлом обидел. Воительница – это у нас королева пик. Эта женщина такая, ее вообще нельзя нафиг обижать. Вы здесь за него и молились, и просили, и умоляли. И, в общем-то, я не знаю, всю душу, всю сердце в него вкладывали. Просто верили вообще, что он мужчина, ну, однозначно самый надежный, самый лучший. Вот так он вам себя показывал. Вы знаете, его взращивали, вы его взращивали каждый день, изо дня в день. Вы в него столько вкладывались. Сил, любви, энергии, время вы в него столько вложили. Ничего он не оценил, поэтому что ему летит? Последствия. Что еще за вас летит? Это вы, девочки, это вы. Мое преклонение. Вы здесь сейчас вообще, вы здесь так кардинально поменялись. Вы здесь с таким... Вы умные сейчас, понимаете? Вы умные сейчас. Вы сейчас не живете вот прям по сердцу, вы сейчас живете разумом, вы прекрасно понимаете, что происходит и как мне с этим жить. Так, я чуть не поняла, прошу прощения, карта вылетела. Ой, а я не увидела. Сейчас колоду ложу. Так. Сейчас давайте посмотрим про воительницу, вы сразу поймете, вы это или не вы. А я уверена, первая женщина в моих раскладах всегда персонаж, именно персонаж. Вот эту мы не берем и даже не рассматриваем. Даже ее не рассматриваем. Вот, это вы одна, это вы персонаж. Какое отношение вы играли в жизни Крестового Короля? Понимаете? Работа. Вы работали над отношениями. Вы как пчелка Майя здесь трудились, понимаете? С утра до вечера наполняли его. Вы как пчелка Майя. Вы все делали, просто абсолютно для него вы делали все. И не было слова «нет», о чем бы он вас не попросил. А я думаю, здесь персонаж покрытия такой, что он даже не просил, он просто нагло брал и говорил: слышь, я еду, ставь это, постирай, погладь. Он даже, наверное, не говорил слово «пожалуйста», «любимая» и все остальное. Это было просто в приказном тоне. Здесь такой персонаж. Девчонки, мальчишки, не обижайтесь. Здесь не могу я ничего хорошего сказать. Я вижу в вас, что все отношения ваши, время даже в этих отношениях держалось исключительно на вас. Вы работали над этими отношениями, как пчелка Майя. Вы засыпали здесь без задних ног. И то, я думаю, вы здесь и не спали нифига. У вас бессонница, скорее всего, с этим персонажем была. Все держалось на вас, абсолютно все. Вы тут его на работу и провожали, и встречали, 350 ласковых слов, и там гладили, целовали, заботились, нежнятинку ему дарили, одаривали его ласковыми словами, там писали ему хорошие комплименты, дарили. В общем, вы в него вкладывались, а сейчас вы вот такая холодная, рассудительная
ни любви, ни тоски, ни жалости. Так, давайте посмотрим ваше отношение к нему, к Крестовому, на данный момент. Ваше отношение к нему на данный момент, мальчики, если это касается ваших девочек. Бога ради, переводите это все под себя. 100% расклад проиграется также. Просто зеркальте на девочку. Будет все один в один. Ваши отношения по отношению к Крестовому на данный момент. Да дьявол, вы так или иначе все равно к нему привязаны. У вас были очень ужасные, токсичные отношения. И вместе тяжело, и без него скука и мука. Страстный, понимаете? Просто страстный, красивый. И он вас ввел в такие отношения, что весь мир для него. Ему было необходимо, чтобы вы жили исключительно ради него. Исключительно ради него. Чтобы вы ни на кого не обращали внимания, включая детей. Только он. И никого более. Дьявол, если он привязывается, это ой-ой-ой-ой-ой, как тяжело от него потом отлепиться. А если вас девочки показывают в аркане королевы пик, воительница, то вы однозначно смогли эту силу проявить. Еще так или иначе, сколько бы времени ни прошло, он однозначно к вам припрется. У вас созависимые отношения, как ни крути. Вы все равно, как ни крути, хотите вы этого, не хотите, но вы так или иначе на коротком поводке друг от друга. Вы все равно здесь и помните, и вспоминаете, и скучаете, но в основном вы скучаете по эмоциям сексуального плана. Здесь постель, здесь страстная жгучая постель. Здесь он таким был, каким никто не был рядом с вами. И дьявол, он же что делает? Вот вы знакомитесь, он вас так идеализирует, он вас там, вообще вы самое лучшее, я никого не любил никогда, я однолюб, я благодарю судьбу, что она меня к тебе послала, то есть ты самая лучшая, ты самая красивая, у тебя самая красивая кожа, у тебя самое красивое тело, у тебя самые красивые глаза. То есть он вас боготворит первый месяц от до. Он вас присаживает на свою энергетику. А потом, через месяц, он резко становится холодным, скрытым и замкнутым. И начинается у вас психоделика в голове. А что происходит вообще, как так вообще могло быть? Потом он вас начинает раскачивать. Холодно, жарко, далеко, близко, уйду, приду, красивая, страшная, молодая, старая. В общем, здесь у него уже начинается вот это вот качели, американские горки. Вы уже не понимаете, кто вы для него и как вам себя с ним вести. Здесь 100%, я вам говорю, у вас здесь столько было слез пролитых. Он вас и в треугольнички втягивал, да? Там что-нибудь покажет каких-нибудь. Ой, а это моя бывшая подружка или бывшая жена, посмотри, какая красотка. Или что-нибудь рассказывает, или специально какую-нибудь там заставочку, фотографию или еще что-то проявит, чтобы вы увидели. Либо вы там где-то в обществе, он начнет там крутить своей башкой, засматриваться, либо там ухаживать за кем-то. Либо еще, здесь вариантов вообще я могу неделю пересказывать, какие могут быть случаи. Но я просто на своей практике знаю, это сколько девчонок с потрепанными душами после таких персонажей. Он их просто уничтожает и ставит на коленки, чтобы только ему поклоняли, и чтобы только для него эта женщина служила. И дьяволы, они, как принято, именно ищут себе прислугу,
чтобы он был эпицентром, потому что здесь эго вот такое, я самый красивый. Он же столько слов говорил приват. Я все умею, я все могу, я вот это могу, я там незаменимый, здесь обо мне вот это сказали, да кто он такой без меня? И в общем я. А вы где здесь вы? Где здесь вы? Ну, если только в постельке вечерами, ну, днями, может, я не знаю, ну, постелька. А в основном там около плиты, за глажкой, полы и все остальное. Но здесь вы ему, я вас поздравляю, вы ему отпор конкретный дали. Иди восвояйся, вперед из песни. Еще, как принято, по дьяволу проходят восточные мужчины, мусульмане. Потому что они очень горячие и темпераментные. Это флёр секса. Плюс ко всему по дьяволу. Здесь зависимости у него. Это наркоман, алкоголик, вор, предатель, изменщик. Он всегда будет изменять. Его никто и ничто не остановит. Он все сделает так, что он будет изменять, вы будете это знать или чувствовать. Он будет говорить, тебе показалось, ты придумала, ты что, иди проверься, ты сумасшедшая. И будет всем еще своим окружающим говорить, и вашим окружающим в том числе, что у вас кукуха едет. А вы уже будете реально думать, и правда у меня кукуха едет. Потому что он так умеет все скрывать. Вы никогда не докопаетесь до него. Вы будете сердцем, душой это чувствовать, но докопаться вы не сможете, потому что он так это будет вас запутывать, и в конечном итоге вас во всем и обвинит. Но так или иначе он все время втягивает в треугольники. Это 100%. Вот ваше отношение к нему. Все вы про него знаете от и до. От и до. Как прочитанную книгу, что он из себя представляет. Да, здесь, конечно, еще страсть к нему, но самый главный у вас посыл – это потерянное время на него. Просто потерянное время. Вы столько здесь трудились над этими отношениями, а здесь что? Здесь вот треугольнички. Так, ну давайте вопрос для вас зададим. Давайте посмотрим, что вас ждет в ближайшее время. Что вас ждет в ближайшее время? Вас, девочки, что вас ждет? Вас ждет дом, приятное времяпрепровождение дома. Еще о чем могу сказать. Возможно, вы здесь займетесь ремонтом. Возможно, кто-то из вас продает свое жилье. Возможно, кто-то из вас готовит переезд в другой город. Либо там, где живете в городе, но в другую квартиру или в дом. Возможно, кто-то хочет там генеральную уборку сделать, весь дом очистить, отмыть, в общем. Настроен сейчас человек, я конкретно о вас говорю, на семью и на свой дом, быт и уют. Дом у вас хорошая, очень хорошая обстановка будет дома, понимаете? И здесь такой дом спокойный, и вечером видно в этом домике огонь, огонь, Господи, свет горит. То есть здесь спокойная, уютная атмосфера. Вот у вас сейчас гармония будет в душе, в доме и в семье. И детки будут вас радовать, и окружающие вас будут радовать. И на работе очаг, это же в том числе и как казенный дом проходит. И на работе вас все будет радовать и устраивать. Вас ждет приятное времяпрепровождение с вашими домочадцами. Не знаю даже посмотреть, что на него. Ну, давайте я посмотрю на 3 вопроса, задам 3 карты. Его мысли относительно вас, его чувства относительно вас и его действия относительно вас. Смотрим его мысли. Да справедливая вы, однозначно вы справедливая, четкая, уверенная, грамотная, самоотверженная, умная, наимудрейшая женщина.
просто наимудрейшее. Все вы здесь взвесили, за и против. Может, кто-то из вас там листок, знаете, написал, разделил плюсы его, минусы, или там плюсы, минусы вашей жизни, ваших отношений. И все вы здесь осознанно для себя приняли в самой критичной форме. Нет, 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 мне больше такого не надо. Его мысли, что вы очень грамотная, бескомпромиссная, четкая мы. Здесь, кстати, у вас что-то связано с вами, касаясь, может быть, дележки имуществ, может, он что-то выплачивает, либо что-то он вам должен, обещал, но не отдал, либо что-то забрал, но не отдал. Такое тоже может быть. И по этой карте однозначно проходит у мужика кредиты, ипотеки, выплаты, алименты, ну, в общем, долги. Здесь долги. И вы это прекрасно знали, что у него есть долги. И, может быть, отчасти у кого-то это проиграется, что и отдавала женщина какие-то деньги для того, чтобы он где-то что-то выплатил. Либо кто-то жил из ваших мужиков на ваши денежки, на вашей территории. Но он считает, что вы очень сейчас, справедливая. Его чувство по отношению к вам закрыт. И смотрите, как арканы ложатся. Ну, сегодня, конечно, вообще прям песня льется. А закрыт он почему? Потому что вы ему больше шанса не дадите. Здесь резкий и быстрый уход. Связан он конкретно с вами. Здесь женщина поставила точку с ним. И больше она его в свою семью, в свой дом, в свой быт пускать категорически не будет. Его чувство: я закрыт. Она меня закрыла. Она меня закрыла. Она меня вообще видеть не хочет. Она на меня злая. По справедливости вы агрессивно настроены. А вы здесь и были в королеве пик. Это королева мечей. Понимаете? Его чувства такие: я закрыт. Она меня не хочет ни видеть, ни слышать, ни тем более подпускать. Здесь, кстати, блоки. У кого-то из девочек и из мальчиков персонаж данный крестовый заблокирован во всех соцсетях. Уходя, уходи, гудбай. Действие. Господин, пока он сидит, вообще предназначен только себе. Я, если буду приходить, я буду приходить только исключительно господином. А по дьяволу, конечно, каким он может прийти? Только господином. Весь нарядный такой, страстный, налегке, по дурачку. Мы помним же, да? Как он входит в отношения. Привет, как дела? И все. Ни цветочка, ни подарка, ни извинений, нифига, ничего. А потому что он жадный. У него что, душа нищая? Что он сам по себе натура? Нищая, бездуховная и жадная. Просто жадная. Еще давайте еще посмотрим. Вот, я показываю вам, что у нас здесь. В колоде огонь. Его действия. Сидит на попе ровно. Но как же у него снутри все пылает и горит. Что-то вы, девочки, ему такое здесь наговорили, как-то вы себя так повели с ним. Не может его душонка успокоиться. Все горит и пылает, никак не может забыть и отпустить. Но пока сидит. Ну сиди, а что, время-то, наверное, уже дофига прошло. Кстати, хочу спросить вопрос, а давно вы, девочки, не видитесь с этим персонажем? Да, по кукле. Здесь кукла. Давно манипулировал он вами, вашим сознанием, вашими мыслями, вашим временем, вашими действиями. Вами манипулировал от и до, с утра до ночи, только во благо себе, думал только о себе, а вами как хотел, так и манипулировал. Здесь эгоист, здесь нарцисс, здесь абьюзер, здесь альфонс. Ничего личного, говорю как есть.
Здесь, да, ускакал он, упорхнул, и свое он дело сделал. Свое, вы здесь очень много под его воздействием находились дьявольском, видимо-невидимо времени. Ну, по всаднику и по огню. Так или иначе, ждите этого персонажа. Все, я вас всех благодарю. Хорошего вам времяпрепровождения. Пусть Господь Бог вас хранит всегда и везде. Божьей помощью вам всегда и во всем. Все, пока-пока.